Германия. После игр на фишке здесь будут проходить футбольные матчи, концерты. Олимпийский парк вокруг станет местом проведения Формулы-1. И глядя на спортсменов Германии, и их приветствует, видите, Томас Бах, президент Международного олимпийского комитета. Конечно, глядя на спортсменов Германии, я не могу не сказать слово о Михаэле Шумахере. Мы говорим о хрупкости человеческого тела, о силе духа, тяжелом состоянии. Легендарный гонщик Формулы-1, семикратный чемпион. Но есть надежда. Знаете, падение 29 декабря на горе, ударился головой о камень, когда оказался на лыжах. Несколько операций, ввели в искусственную кому. Мы должны отсюда послать слова поддержки Михаэлю Шумахеру. Я думаю, вы меня поддержите в этом.